Это мой палец. Смотри. Ты либо ешь, либо бойся. Давай, выбирай. Давай. Вот, молодец. Я тебя не буду есть, не бойся. Надо было тебе на юг лететь, когда можно было. Тебе поменьше дать? Может, поменьше. Не особо. Ручной коньячок. Ешь. Страшно, но жрать хочется. Ждать, пока ты наешься. Я там еще толпа сидит. Давай. Да. Со мной надо дружить. А то полетишь голодная. Держи. Ну. Ну давай еще кидаться мясом. Это была, между прочим, Сильвина перепелка. Ты наелась? Так, палец отдай. Отдай палец. Надержи. Надо много съесть. Пока дают. Проскочил. Давай еще за папу. Ну, давай за теплый Крым. Тебе надо туда лететь. Как ты дороги не знаешь. Это, конечно, не мыши пушистые, но тоже сойдет. Давай. Давай, большому куску рот радоваться должен. Ты чего какой-то? Осталось немножко. И будет почти целая перепелка. Где ты их еще поешь? Язык застрял.
ты меня задерживаешь. Хотела жрать ворону. Почти ворону. Ну, чего у тебя? Чуть-чуть вот осталось. Вкусненький кусочек. Вот так. Где ты еще такое попробуешь? Надо глотать, держать не надо. Кто-то хрустнул моим пальцем. А еще. Да. Мне пальцы вкусные, многим нравятся. Держи. Держи. Вон туда. И все, и последний давайте выпихаем. Ты великолепна. Злобная, великолепная птичка. Да, попала к злобным орнитологам. Вот так. Мне надо, чтобы ты встала нормально. Давай, давай, вставай. Жопу свою подними. Давай. Вот. Такая вот конючечка. Грязной рожей. Дай мне посмотреть, что у тебя тут. Нет, хватать тут не надо. Вот. Да. Ну, не полный зуб, конечно. Печенка тут висит у тебя на шее. Сейчас мы тебя... Все. Ты осознала свое счастье? Ну, прям видно в глазах. Ненависть. Всех убью, да? И съем.